в конце. Когда мы 5 минут проехали. Нет, я вот тоже снимала. Кстати, чуть проезжаешь. Плотину вот это. Я уже включился, что ли? Изначально качество беспонтовое. И качество беспонтовое, и снимал тоже. А в YouTube почему-то уменьшает. Какой свежий воздух. Масштаб такой, да? М? Масштаб такой высокий.
Ты меня пугаешь сразу. Погреться уже без этого. Вот так потом выходи, гуляй. Что, назад едем? М? Назад едем, разворачиваемся. Со змей по-моему. Правда страшно. Я ни разу здесь змей не видела. За свою жизнь? Здесь, пока мы гуляли. Думал, за свою жизнь у нас нет. Мы еще неправильно с тобой это. Это как-то раскрыть. Офигенная, да? И опять дальше. Вода получится. Стало выкрыть. Мы попали на нашу проект. Давно уже. Даже не заметил ее. Мгм. Деревья потихоньку желтеют уже. Ну как вот сентябрь. Конец. Позже вообще будет красиво, все желтое, желто-оранжевое.
находится. Что, так поедешь? Тут камень бросил по центру. Что бросили? Камень по дороге. А, Это же место красивое. угу. Очень. Выше? Да, пробуем. Такое же место родное, да? Что, родную один раз побыли? Но все равно. Уже наш дом. Наш дом. Это наш дом. Не знаю, мило. Можешь купить его? Да? Что мы будем делать? Что ты будешь делать еще? В аренду ставить. В аренду? Кстати, здесь не скрывали. Да, дорога здесь выше, уже подъемы хорошие пошли. Ага. Уже ощущаются. Да? Получится заехать? Я не знаю, здесь рыба. Машина низкая, не получится. Вентилятор не выключается. Да? О, опять хорошая дорога. Интересно, что находится. Молодец. Волга. Узкая, да, дорога здесь? Кто-то ездил. Угу. Следы есть. Ух ты. Мы не одни. Может, брошено? Что это, конечное? А, наверное, вот этот говорили, да? Домик еще один. Снимаешь? Дочка. Да. Хочешь, я сниму, когда... А, но я не пойду потом там. Ты сможешь поехать? Вау, ты молодец. Что, снять хочешь? А?